блядь, на тупую. Охуеть, звук, блядь. Дорога мокрая, блядь. Тебя сниму еще. Сейчас вы там напрямую выйдем. Там есть одна прямая. Да похуй, я вам снимаю. Бля, звук охуительный, да? Через Риву поедем. Это какой? Седьмой, да, гольф? Седьмой гольф? Седьмой, да. Вокзалы и трассы, но каждый знает, если баста на сцене, выкладка на 100% для тех, кто ценит. Если даже погаснет звук, сгорят супелы, я лучше сорву связки, чем тормозну концерт. Плевать, где на окраинах или в центре, в маленьком клубе или на серьезной сцене. Бля, звук охуительный. В качестве независимо от количества у меня в бричке блинчики с правильным рэпчиком у меня в речи. Много словечек, сведения, мастеринг, компрессия, стерео. Мама твердит, мол, твои сверстники домой семейный. Здесь неизлечимый трудоголик, фанатик. Если под ним не сделал, хотя бы Я фитов скажу, не когда. ломает. Тот, кто меня А? знает, без Я тебе сомнения скажу, скажет, когда. то есть я с этим, то и с рэпом. Чё, когда? Не завяжет. Включать, что ли? А, он у меня включен. Я их снимаю. Бля, еще такой звук. Это отсечка там, да? Вау, бля. Встретимся на улице. Мне говорят, мол, надо завязывать. Я убиваю глаза в PlayStation на большую плазму. Месяцами Все равно зависаю. уровень. Если нам не названивают, то давайте возможность быть обласканной властью, стать бескребетной мразью. Петь на праздниках, прокисшей солянки и приземляться за звания, титулы и ранги. Мне говорят, брат, ты время завязывать. Нужно зарабатывать, копить, вкладывать. Нужно быть терпимее, научиться сглаживать углы. Если вдруг стану таким, буду вынужден уйти. Эти полицейские ложат только чтобы люди машины убивали, блядь. Чтобы подвеску, да. А, Почаще меняли. Быть первым и реально первым не бодяжным, мутить степами текстав совместные песни, независимо. А вот тоже, смотри, блядь. Оставаться вместе, все, что Накрученная Чуркина. вы знаете, я со всем этим завишу. Охуительно. А где это пельменный? Там еще дальше по прямой. 120 что-то разогнал. Не, здесь реально негде разогнать. На МКАДе, блядь, камеры везде, сука. Там есть только номера ночью снимать, там, блядь. Вот по дворам что опасно, блядь, может какая собака, да, вылезти, блядь. Или какой-нибудь буратино обдолбанный, блядь. Выскочить, блядь. Я один раз, блядь, встречал буратино, блядь. Пиздатая точка. 4 минуты. Блядь, самолет. Тут, блядь, колодки, наверное, точатся, да, блядь? Вот Такие. эти суппорта GTI с колодками. А, хорошая, да? Сейчас ты там до 140 разошел. А ты не засекал сотку?
там сейчас засечь. Но я видел, это надо, чтобы я засекал. Не получилось. Да потому что, чтобы ты не отвлекался, это надо. Тут опасно. Не, она должна побыстрее, всеми, блин. С таким нажатием, наверное, бензин хуярит, да, блин? Да, бывает. Здесь, что ли, да? Вот, да, вот, наверное, сейчас. А где тут, кстати? Прям так. Заебись, аппарат. Ну, а еще